Ну что сказать? Ну, наверное, первое, что хочется сейчас сказать, это заслужили. Мы давно к этому шли, целый день трудных месяцев, жестких месяцев были и горки, американские, но мы дошли. О игре я не хочу прикасаться, я уже говорил, что когда я пришел сегодня перед игрой, как обычно полтора часа до игры, уже все игроки были раздевалки, уже некоторые уже когда подготавливали на поле, было ясно, что этот настрой есть сумасшедший, но очень важно было этот настрой, эти желания контролировать. Это было первые 25 минут. Потом мы где-то э, почувствовали тяжесть, вкус шампанского, тяжесть короны и где-то успокоились, начали и, может быть, расслабились. Э, но потом, честь и слава нам, говорю нам, Будивельнику, что мы сумели и собраться, и довести дело до логичного э, конца. Э, очень скажу прямо сейчас, я могу только быть рад за то, что мы выиграли регулярный сезон, за то, что играли последнюю игру, золотую игру здесь, в Киеве, и что была такая поддержка. Я думаю, зрители не жалеют ни, одной гривны, то, что они вложили в эту игру. Я так думаю. И по зрелищности, и по активности, и по результату. Еще хотел бы только сказать такую вещь, когда перед я первый раз встретил команду, те, которые не были заняты в сборной. Я игрокам говорил, что самое главное, что, как мне кажется, наша задача, нам верить, что мы можем победить. Я говорю, мы ни в коем случае не будем фаворитами в начале сезона. Нам главное верить, работать, не обращать внимания на то, что вокруг нас творится, просто идти своим путем. И если каждый из нас сможет сказать, что как баскетболист, как игрок, хоть чуть-чуть поднялся на другой уровень, стал лучше играть, я буду уже рад. Тем не менее, оставаясь таким же хорошими, прекрасными людьми, какие игроки есть. И я думаю, эту задачу мы выполнили на 200%. Все игроки выложились. длинный, долгий сезон. Но мы стали с каждой игрой, с каждым поражением, сильнее и сильнее. Да, и сегодняшняя игра только была такая, ну, может можно сказать, так абстракт жирная точка. Мы ее поставили. сегодняшней игре уместился весь ваш сезон. Вы так хорошо стартовали, как это было обычно в первых четвертях. Кто сказал, что мы хорошо стартовали? У нас было 5-0. Нет, в сегодняшней игре я имею в виду. А, но, просто... ну, слушайте, если а потом... вся команда уже раздевалка, еще половина команды уже два часа до игры уже разминается, не может быть плохо. Самое главное только такая мелочь, чтобы то желание, те эмоции, которые есть, то напряжение, чтобы мы контролировали. Это было. Остальное все уже потом лирика только. Это было. Желание сумасшедшее, настрой сумасшедший. Если <laughs> мне первый раз в сезоне, первый раз игроки сказали, когда хочешь их менять, хоть они уставшие, такими глазами говорят, не можем, не хотим, я хочу, я не уйду. Вот. это уже показывает то, что, что, в команде все в порядке, с игроками все в порядке. Спасибо, What means this trophy? Uh, I mean MVP final and uh, the best shooting guard in this season. What means for you? Uh, I mean. The, Martin, it's not not the best? The The I mean the team championship trophy. is The most important. Okay. I mean we've been working hard for eight or nine months. So uh, just being able to put it together at the right time and, and win the championship. The seven game series was uh, better than just sweeping like the second series. So it uh, just show how good our team was. А він каже, що насправді дуже важливо і єдине важливе – це трофей команди, трофей чемпіонства. Він каже, що дуже добре, що так вийшло, що команда зібралася разом і стільки гравців. І вони працювали, весь цей сезон працювали тяжко, стільки місяців. І, власне, фінальна серія вийшла дуже яскраво, і це не світ, як ну, виліт в суху 4-0. І Малко задоволений повністю цим. Буде питання одного команда. Ну, важкий форвард сезон суперлиги. Легкий форвард. важкий форвард точно. Самый легкий.